стратегии в операционной и адекватной анестезии. Первое мое сообщение, так называется, протективный ИВЛ в операционной. Тема достаточно популярна, очень долго обсуждается. Порой все-таки не хватает ясности по некоторым вопросам. Поэтому решили решиться к этой тематике и снова поговорить о проведении протективной ИВЛ в операционной. Следует необходимо сказать, что, в общем-то, понятно, что протективная стратегия, интенсивная терапия, она уже развивается бурно в течение 3 десятилетий, популяризируется. И, в общем, какие-то принципы достаточно устоялись. В анестезиологии это чуть позже произошло, хотя, может быть, начиналось в анестезиологии. И несколько иная парадигма. Если мы протективную стратегию интенсивной терапии, прежде всего, у нас целевая – это снижение смертности показатель, то в анестезиологии это, конечно, несколько иное. То есть, слава богу, смерть здесь не такой актуальный показатель, а в первую очередь целью протективной стратегии в операционной является снижение послеоперационных легочных осложнений. И, в частности, всем хорошо известно, что до сих пор, в общем-то, риск развития осложнений достаточно высокий. Тяжелые послеоперационные легочные осложнения встречаются не меньше, чем в 3% случаев, у пациентов с риском до 15% случаев. В абдоминальной хирургии они могут составлять 40% всех осложнений. И, безусловно, развитие послеоперационных легочных осложнений не приводит к ухудшению состояния больного, увеличению медицинских затрат. Я ставил слайд, интересно, автор, который популяризирует протективную стратегию, они приводят новые данные, относительно новые, что послеоперационная смерть, она вышла на 3-ю вообще позицию общей смертности популяции. Понятно, что это не все легочные осложнения, но, по-видимому, какой-то все равно вклад вносит. Поэтому и основное заболевание может быть основной причиной, но, тем не менее, это еще раз поддерживает актуальность обсуждаемой проблемы. С учетом той парадигмы, которую я озвучил, поэтому есть комплекс мероприятий, с помощью которых мы пытаемся снизить риск послеоперационных легочных осложнений. Прежде всего, оценка больного, оценка, возможно, подготовка предоперационная, которая включает ряд мероприятий, не об этом сегодня разговор. И протективная ИВЛ тоже является частью этой стратегии, то есть направлена на снижение послеоперационных легочных осложнений. Естественно, послеоперационный период тоже ряд мероприятий мы должны проводить, которые тоже имеют цель снизить риск этих осложнений. Почему, несмотря на то, что протективная стратегия, основные ориентиры ее хорошо известны и уже достаточно давно популяризируются, несмотря на это, 2017 года исследование, всем известное Лас-Вегас, что выбор параметров респираторной поддержки крайне вариабелен, несмотря на то, на доступную информацию в отношении подхода к респираторной поддержке, в отношении дыхательного объема и других показателей, и ПДКВ. В этой связи в 2019 году авторы, был опубликован интересный документ. Это международная консенсусная рекомендация. То есть они очень интересно сформировались. То есть это ряд специалистов, в общем-то, по этой тематике выставили основные направления, поставили основные вопросы, которые наиболее часто обсуждаются. Другие специалисты анализировали литературу. Третьи специалисты на основании полученных данных и сформулировали ответы на эти вопросы. И в конце концов очный митинг позволил сформулировать ряд положений. Их достаточно много, 23, не все они являются сильными рекомендациями. И начнем. То есть опять-таки возвращаемся к ПДНС легочных осложнений, то есть прослеживается четкая связь от ателектазы, повреждения легких, легочные осложнения. То есть в этой связи, в этом документе четко сформулировано, что формирование переоперационных клинически значимых ателектазов может быть важным фактором развития послеоперационных легочных осложнений. Поэтому частью нашей стратегии является не допустить формирования этих ателектазов. Тема также очень давно обсуждается во всех наших известных руководствах. Сейчас упоминаются здесь те работы, которые были изложены в учебнике Миллера, что у большинства пациентов все-таки во время анестезии, независимо от применения вакцинантов, ателектаза развивается, причем они, как правило, составляют не менее 20% общего объема легочной ткани, когда они в спавшем состоянии, приблизительно 6%. Это усредненные данные по данным КТ. То есть, это необратимое явление, последствия применения наших препаратов для анестезии. Еще в 1963 году эта проблема стала очевидна, что длительное ИВЛ во время операции приводит к тому, что может разводиться гипоксемия и развиваться ателектазы. Авторы предлагали, чтобы связывать с тем, что это не физиологический акт все-таки проведения ИВЛ, что нет при самостоятельном дыхании пациент, человек обычно делает глубокие вздохи, чтобы не допустить образования ателектаза. Естественно, сохраняется тонус мускулатуры, сохраняется нормальное соотношение давления, плевральная полость, внутрилегочная. Всего это во время анестезии все это меняется, поэтому риск развития ателектазов
конечно, возрастает. Ну и авторы, очень, честно говоря, я пользовался в молодости этой методикой, потому что периодически, если мы проводим длительную анестезию, мы вынуждены были проводить перераздувание. Вот на первых машинах респираторов для анестезиологии как раз этот алгоритм был и заложен. То есть раньше это делали мешком вручную, 2-литровый мешок, потом уже модифицировали, и мы используем такую методику, как там, полуторный или двойной вдох каждые 100 циклов. Ну, повторяюсь, 63-й год. То есть, ну, и, конечно, как бы некоторые противоречия авторы предполагали, что во время анестезии дыхательный объем должен быть большой, больше 10 мл на килограмм, что очень не соответствует сейчас современному представлению. Разные типы атолектазов бывают. Наиболее часто это компрессионная и абсорбционная атолектаза. Это как раз генез развития. Ну и забегая вперед, что образование атолектазов, оно является важным фактором развития воспаления и инфекции. Второй момент, который, в общем, третий, за счет чего возникла протективная стратегия, в общем-то, наверное, в начале 90-х годов, может быть, чуть раньше, стало очевидно, что само ИВЛ повреждает легкие. То есть повреждение легких, в конце концов, тоже может быть атолектаза, и, в конце концов, все это выльется в гипоксемию. Всем хорошо известны механизмы повреждения легких, баротравма, травма объема, травма атолектазами, ну, собственно, и биотравма. Каким образом мы можем предотвратить повреждение легких, связанные с ИВЛ? Конечно, это прежде всего коррекция основных трех параметров: дыхательный объем, ПДКВ, фракция кислорода. Ну, собственно, об этом мы все время говорим. Ну и надо еще, честно говоря, вспомнить, а что, собственно, является легочным осложнением. То есть поныне очень такой четкой классификации нет. Но я бы хотел обратить на этот документ, где все-таки, и, наверное, он наиболее актуальный в настоящее время, что все-таки под легочным осложнением мы подразумеваем совокупность заболеваний, которые имеют общий патофизиологический механизм, в том числе легочный коллапс и контаминацию дыхательных путей. Ну и непосредственно легочным осложнением является это атолектаз, пневмония, ОРДС, легочная аспирация. Другие осложнения, связанные с легкими, такие как легочная эмболия, плевральный выпад, кардиоген, отек, пневмоторакс, все-таки имеют несколько иной генез. И в плане обсуждения проблем, они все-таки, мы их немножко оставляем за бортом, потому что причина это развития несколько иная. А то, что я сказал, легочные осложнения нас интересуют, то есть это атолектазы, непротективные ИВЛ, они приводят к развитию как раз атолектазирования, воспаления, ну и дыхательной недостаточности, по современным понятиям. Ну, соответственно, исходя из такого подхода, в общем-то, много публикаций, в которых были основные факторы развития легочных осложнений. Ну, здесь я этот слайд оставил, не относится к нашему теме доклада до конца, но, тем не менее, важными факторами являются гипоксемия перед операцией, то есть уже исходно поврежденные легкие, и длительность респираторной поддержки в интероперационный период, что еще раз подтверждает актуальность обсуждаемой проблемы. Как же все-таки проводить ИВЛ во время операционной? То есть очень много публикаций, порой противоречивых, поэтому, наверное, иногда очень тяжело разобраться, поэтому очень удобно пользоваться рекомендациям консенсуса, где автор в сжатом виде коротко излагает основные подходы. Что мы обсуждаем? Какой выставить дыхательный объем? Какой выставить ПДКВ? Надо ли проводить маневр регулирования? Если надо, то как? Какое давление плата, движущее давление, ФИО2. То есть все те же позиции, которые мы, в общем-то, сейчас мы развиваем продуктивную стратегию на основании тех результатов, которые получены в интенсивной терапии. С учетом того, что у нас превалирует плановая анестезиология, то, конечно, там степень воздействия, подход немножко отличается. Ну если так выглядит рекомендация в этом документе. То есть поскольку очень доказательная база не всегда очевидна по каждой позиции, то есть авторы указывают, в общем-то, то, что есть реально доказательная база, какая есть. И более того, идет потом прямое голосование, поскольку не всегда она полноценная. То есть, в общем, эксперты считают это сильной рекомендацией или все-таки слабая. Насколько тут таким образом, в общем-то, почему? Потому что иным способом решение принять очень сложно. Ну и видно, по тем представлены это основные положения, связанные с протективной вентиляцией. То есть надо использовать малый дыхательный объем, надо использовать ПДКВ. Ну и третья позиция, что все-таки ряд параметров, такие, в частности, ПДКВ, основной параметр, все-таки необходимо использовать индивидуальный подход все-таки. А почему? Сейчас мы увидим дальше. Да. Такую основу, когда началась такая интенсивная популяризация протективной вентиляции анестезиологии, как раз эта работа, она всем известно, что это в абдоминальной хирургии, где риск осложнений очень высокий. Большое исследование, в которое было в 2013 году проведено 400 пациентов, где сравнивают два подхода к респираторной поддержке. 10 мл на килограмм и 6-8. Честно говоря, не совсем корректно то, что получилось. Почему? Потому что там, где проводили вентиляцию 10 мл в килограмм,
не используя ПДКВ, не используя рекрутирование. Там, где использовали малый дыхательный объем, все-таки используя и рекрутирование, и ПДКВ. Но это, конечно, затрудняет оценку конечных результатов. Но, тем не менее, как бы результат работы показали, что применение вот стратегии с низким объемом и с ПДКВ, оно приводит к тому, что снижается риск развития малых и больших легочных осложнений. Ну, они так ранжировали здесь. Немножко иной подход, тогда еще не было рекомендаций по легочным осложнениям. Но это заложило основу, что как бы протективная вентиляция стала широко внедряться в клиническую практику, может быть такое. В дальнейшем как бы до сих пор продолжается исследование в этой области, не все позиции однозначно определены, но вот как тоже позвольте привести пример, что такое протективная вентиляция ПЛО. То есть, на самом деле, если обобщить, то есть применение малодыхательных объемов, ну это не 6 мл в килограмм, это 6-8 мл в килограмм является, очень считается доказанной позицией. В отношении ПДКВ ситуация не столь очевидна. То есть доказать эффективность применения высокого ПДКВ пока абсолютно не удалось. Еще раз возвращаемся к объему, вот это тоже известное исследование по этой тематике. Proof еще раз показывает, что дыхательный объем как раз в диапазоне вот 8 мл на килограмм идеальной массы тела является точкой перегиба, когда увеличение дальнейшего объема повышает риск постоперационных легочных осложнений. Ну, еще раз покажу, что эта позиция достаточно уже подтверждена. Но, тем не менее, как бы есть несколько ориентиров протективной стратегии, и дыхательный объем, оно не единственное. Поэтому, конечно, еще одна рекомендация. Есть то, что дополнительно, кроме того, что мы мониторируем дыхательный объем, мы еще и мониторируем то, что мы получаем на выходе. Это динамическая компоненция, движущее давление и давление плата, которое как бы возникает при вот, использовании этих дыхательных объемов. То есть это тоже дополнительные маркеры протективной стратегии. Ну, к объему. Вот, чаще вот движущее давление, которое Марсель Аматов в 2015 году тоже известная публикация, что это фактор, который определяет смертность в интенсивной терапии. У нас, ну, для ИВЛ это тоже может быть то, что определяет риск постоперационных легочных осложнений. Напомню, это разница между давлением платы и давлением ПДКВ. В общем, достаточно много публикаций, но я напомню, что, собственно, в интенсивной терапии, то есть вот абсолютно хорошо построенных исследований нет, которые подтверждают как бы, вот, эффективность выбора необходимого уровня движущего давления. Ну, как бы пока это является позицией, то есть есть аппликационные большие исследования, где очень показано, что, наверное, все-таки пиоринит является фактором риска. Но как бы, конкретного как бы, заключения нет. Тем более как бы, нет такого заключения пока и в анестезиологии. Но так же, как и в интенсивной терапии, мы считаем, что допустимый уровень движущего давления является 15 сантиметров водного столба. То есть, ну, и еще одно исследование, которое показывает даже при сравнении, это специфика как раз анестезиологии, когда сравниваем вклад дыхательного объема и давления дыхательных путях в риск постоперационных осложнений, выяснилось, что дыхательный объем играет больше значения, потому что он и переливание крови определяет риск развития легочных осложнений. Ну, можно объяснить простым способом, что, как правило, если мы говорим о плавной анестезиологии, у нас давление в дыхательном контуре, конечно, не является проблемой, в отличие от интенсивной терапии. И оно не очень высокое, поэтому, собственно, и риск осложнений с этим не связан. Дыхательный объем – это, конечно, в руках оператора, и он может быть самый разнообразный. Поэтому этот фактор риска, он сыграл в этом исследовании более очевидную роль в развитии послеоперационных легочных осложнений. Ну, возвращаемся к движущему давлению другим целевым параметрам протективной стратегии. Исследование уже закончено в 2014 году. Это большое прецизионное исследование. Что выяснилось благодаря вот обработке большого массива данных? Что все-таки давление движущее должно быть не больше 16 сантиметров, а ПДКВ оптимальным для анестезиологии является 5 сантиметров водного столба. Опять-таки, где причина, где следствие, сложно понять. Но, тем не менее, вот, на основании этих данных авторы предполагают, что вот эти значения, по крайней мере, должны быть статусными. То есть ПДКВ 5 сантиметров, а движущее не должно превышать 16 сантиметров водного столба. Ну, напомню, что движущее давление еще, конечно, мы можем коррегировать с помощью правильного подбора ПДКВ. Ну, переходим с объемом, все понятно. Так, переходим теперь к ПДКВ и рекрутированию. Ну, вот те рекомендации, вот, которые вот посвящены как раз подбору уровня давления. Смысл очень простой, да. Не надо использовать нулевой ПДКВ. Старт должен как бы 5 сантиметров предлагает на основании как раз тех аппликационных исследований. И в ряде случаев требуется индивидуальный подбор, вот, когда мы используем какие-то хирургические технологии, пневмоперитонеум, когда больные с ожирением, требуется индивидуальный подбор давления. Ну, общее положение, что
соответствующий ПДКВ маневр проведения маневра рекрутирования легких может способствовать правильно улучшить функцию легких. Ну, этих данных достаточно много, таких, можно сказать, суррогатных. Понятно, что если атолектаз образуется всегда, если мы выбираем какой-то уровень, используем какой-то ПДКВ, атолектазов становится меньше. Ну и, соответственно, как правило, связано это с улучшением оксигенации. О чем говорит эта работа 2018 года. То есть до сих пор продолжается исследование, хотя очень такая вещь очевидная. Вот здесь видно, что при нулевом ПДКВ и процент атолектаза больше, и отношение ПО2 к ФО2 очевидно меньше. То есть ПДКВ все-таки, нулевой ПДКВ совершенно, наверное, неправильный алгоритм событий такой при проведении анестезии. Вопрос следующий. Какое ПДКВ? Ну и так же, как в интенсивной терапии, вот почему-то следует такому простому подходу. Давайте мы сравним высокое и низкое. Ну, причем как бы высокое и низкое для каждого свое. Ну, напомню, в интенсивной терапии считается высоким, мы называем то, что больше 10 все-таки. До 10 это как бы невысокое. Ну, в данном случае там, то, что у нас высокого в этом исследовании было 12, то, что низкое, это было 2 см водного столба. Ну и самое удивительное, что результатов каких-то убедительных получено не было. Разница между этими группами во время проведения ВЭЛ с такими параметрами интенсивной терапии получено не было. То есть не удалось подтвердить. Более того, подобное как бы исследование было проведено у больных с ожирением. Там-то уж казалось-то, как же без ПДКВ. Но оказывается, что больные с ожирением тоже совершенно не гомогенная группа. То есть в ряде случаев без ПДКВ невозможно обеспечить необходимый премиальный уровень гипоксемии, а некоторым, собственно, это не нужно. По-видимому, с этим связано с тем, что даже у пациентов с ожирением не было никаких преимуществ применения более высокого ПДКВ, чем как бы, вот, стартово обычно. То есть, вот, ну, отсюда опять-таки напрашивается вывод, все-таки, наверное, ПДКВ нужно, но подбирать его все-таки надо индивидуально. То есть разные механизмы, то есть, ну, вот, опять вспоминая движущее давление, вот в этой публикации предполагает, что мы можем эмпирически оценивать, там, допустим, движущее давление, изменять уровень ПДКВ. Это только один из вариантов выбора ПДКВ. Изменяя ПДКВ, если у нас снижается движущее давление, значит ПДКВ этому пациенту нужно. То есть происходит рекрутирование альвеол, увеличение конечного объема легких. Если у нас начинается расти движущее давление, то ПДКВ в данном случае приводит к растяжению легких. Это как один из вариантов. Ну, сама идея здесь более важна, что не всем пациентам как бы подходит шаблонный подход. То есть, как правило, все-таки, безусловно, рекрутирование ПДКВ в анестезиологии никто не отменял, но какой-то шаблонный алгоритм, шаблонный подход здесь, наверное, не очень приемлем. В отношении проведения рекрутирования в анестезиологии ситуация еще более как бы, неочевидная. То есть, вот выписал, то есть, все рекомендации, кроме того, что при проведении рекрутирования надо оценивать гемодинамику, все они имеют слабую силу. Потому что, в первую очередь, за счет отсутствия как, очень убедительных доказательств. То есть и как проводить рекрутирование, каким давлением, в общем-то, как бы все это описано. Ну, кстати говоря, одна из рекомендаций гласит, что вот раздувание большим объемом, это вот как бы скорее нет. То есть, по крайней мере, постановка такая вопроса была. Но не все как бы доказательной базы не очень много, поэтому как бы рекомендация имеет слабую силу. Ну, если как бы все-таки попытаться резюмировать те рекомендации, даже не очень сильные, то что получается? Что да, маневр рекрутирования, наверное, все-таки полезен, особенно когда производится дисконнекция контура. Более того, что в некоторых случаях он абсолютно показан, когда у нас больные с ожирением, когда идет позиционирование, либо с особенностями по оперативному вмешательству. Более того, конечно, наверное, по-видимому, более так же, как, собственно, в интенсивной терапии, для выбора ПДКВ нужен индивидуальный подход. То есть оценка экзообмена, механики дыхания, то есть разных подходов много. Тогда мы точно можем как бы, выбрать оптимальные параметры респираторной поддержки. Ну и вот это классическая работа, которую все авторы приводят при обсуждении этой тематики, что есть 3 варианта событий. Если мы выставляем ПДКВ, то есть, ну, мы образование лектазов, конечно, не предотвращаем. Ну, как же так в интенсивной терапии, не самоцель нам расправить все легкие, на самом деле. Это порой невозможно, это слишком высокое давление, ну, можно получить другие осложнения. Если мы используем все-таки маневр рекрутирования, но при этом не используем ПДКВ, с атолектазами тоже очень достаточно все очевидно, что их очень много. Если же мы все-таки используем маневр рекрутирования, а после этого мы определяем необходимый уровень ПДКВ, это, по-видимому, наиболее эффективный алгоритм, когда мы можем избежать массивного образования атолектаза. Ну, это средняя позиция на этой рисунке, что видно, что ну, здесь вообще идеально
авторы добились полного расправления легких. Ну и вот в отношении, теперь какие маневры, собственно, рекрутирования до сих пор используются в анестезиологии. Ну, как мы уже выяснили, в общем, рекрутирование вообще из анестезиологии, оно перешло в интенсивную терапию. Теперь идет обратный процесс, то есть мы те подходы в интенсивной терапии мы опять возвращаем в анестезиологию. Ну, также это может быть, вот на слайде все 3 подхода, наверное, указаны, то есть мы можем применять большое давление или большой объем кратковременно, мы можем использовать ступенчатое повышение, мы можем использовать восходящий убывающий алгоритм. Ну, откуда это взялось? То есть это тоже работа еще 99-го года. Как проводить, сколько надо проводить экспозицию высокого давления? Я напомню, 99-й год. Ну, в общем, доказано, что уже достаточно 15 секунд, чтобы обеспечить расправление телектаза. Ну, в интенсивной терапии даже на больных легких есть похожая работа. Жан Арнау, то есть говорит тоже, это при поврежденном легким тоже достаточно 15 секунд экспозиции, чтобы обеспечить расправление легочной ткани. Поэтому вот это очень важно, потому что чем меньше экспозиции, тем потенциально меньше риск побочных эффектов. Какое давление? То есть тоже как бы авторы задавались этим вопросом, мы пришли к выводу, что в анестезиологии 40 давления экспозиции вполне достаточно, чтобы обеспечить расправление легочной ткани. Ну, потенциально она еще не повреждена, поэтому здесь высокое давление не надо. Напоминаю, в интенсивной терапии, что даже в интенсивной терапии при поврежденных легких экспозиция давления 40 см воздушного столба приводит больше, чем половину больных эффективную рекрутированию легочной ткани. То есть очень много похожего. То есть как бы, подходы, конечно, не сильно отличаются. Ну, вот еще раз, 3 разных подходов. Это одношаговое, это увеличение давления платы по ДКВ, ну и вот ступенчатый алгоритм. Ну, чем хороший ступенчатый алгоритм, который вот крайний, то, что мы обратно снижая по ДКВ, мы можем определить точку закрытия. Это один из эффективных способов определения должного по ДКВ. То есть, и он, так же как в интенсивной терапии, в анестезиологии тоже эффективно используется. Достижения современной техники, все эти маневры рекрутирования, они автоматизированы. То есть мы можем задать время, можем они проводиться автоматически, всем хорошо известно. Ну, вот часто мы представляем компанию Genesis, при ее помощи проводится это заседание. Ну, уже этот алгоритм, он уже больше 10 лет, наверное, встроен в аппараты. Ну и в современных аппаратах он тоже присутствует. Ну, вот, это был вот как раз одношаговый маневр, это ступенчатый. Тоже в анестезиологии здесь показано, что вот когда снижаем ПДКВ, мы ищем изменения показателей механики дыхания, когда идем вниз, и изменения оксигенации. Там, если происходит коллабирование легочной ткани, мы видим изменения комплайнса, нарушение оксигенации. Для нас это критерий, что мы вот снизили ПДКВ, при котором уже происходит коллабирование легочной ткани. Соответственно, как бы это ПДКВ надо выставлять выше. Повторяется снова рекрутирование и выставляется необходимый уровень ПДКВ. Также в современных машинах этот алгоритм автоматизирован. То есть мы можем как бы оценивать эти данные и автоматически подбирать правильный параметр респираторной поддержки. Поскольку, как мы выяснили, продуктивный ИВЛ – это борьба с ателектазами, в этот же документ включены позиции по респираторной поддержке, связанные с индукцией анестезии. Ну и вы знаете, особенно больных с ожирением, только раз ателектазы как раз и образуются, как только анестетики вводятся. Более того, самый драматический момент вообще введения анестезии, все осложнения, в общем-то, сейчас связаны на этом этапе. Поэтому вот, как бы в этом документе эти позиции тоже обсуждаются. Ну и ключевой позицией, особенно с больных с ожирением, это положение пациентов в кровати, что, конечно, он должен подъем на 30 градусов. Лучше как бы это делать обратно от Тренбурга. В этом случае эффект будет максимальный, тогда снижаем давление в брюшной полости и обеспечим лучшее расправление легких. Ну, безусловно, то есть сейчас на всех современных аппаратах, в том числе вот компания G, имеются аппараты самостоятельного дыхания. То есть и на этапе введения анестезии, в общем, хороший тон использовать режим СИПАП, либо режим поддержки давления, чтобы не допустить образования ателектаза на этом этапе анестезии. Ну и цель как бы применения СИПАП и либо поддержки давления – это улучшить показатель экзамена, увеличить время безопасного апноэ. Когда мы применяем режим самостоятельного дыхания на этом этапе, мы проводим адекватную оксигенацию, увеличим остаточный объем легких, соответственно, обеспечим больше возможностей времени для проведения манипуляции трахеи. Ну, по этой тематике проведено тоже множество исследований, здесь нет необходимости как бы это комментировать, потому что, в общем-то, это устоявшаяся позиция. Эта технология очень широко внедряется, считаю, что она абсолютно эффективна. Фракция кислорода. То есть, но здесь, как ни странно, вот я начинал карьеру, вот, никто не знает, какая же безопасная. То есть, в интенсивной терапии договорились о 60, ну, наверное, в анестезиологии тоже.
В общем, доказать там как преимущество консервативной стратегии, когда мы там снижаем фракцию, чтобы удержать сатурацию около 90, она не удалось доказать. Ее пользу с точки зрения постоперационного ведения. Но, тем не менее, коллеги, вот эти консенсусные рекомендации, они аккуратно сформулируют, что надо все-таки выставлять минимальную фракцию, при которой достигается приемлемый показатель сатурации. Вот приемлемым показателем сатурации назвали 94. Да, и надо, если как бы, у нас есть этот показатель, то мы можем выбирать избыточные фракции кислорода, подаваемые пациенту дыхательной смеси, чтобы как бы, еще раз более четко обеспечить соблюдение протективной стратегии. Ну, вы знаете, более того, многие современные машины есть автомат, когда мы можем задать этот целевой параметр, и, собственно, и нет необходимости как бы отвлекаться, тратить на это время, там, ну, действительно требует коррекции постоянно. Все это может делать автомат, но и тем самым, в общем-то, условия для обеспечения протективной стратегии у нас улучшились. Соотношение вдоха к выдоху, то есть, ну, в интенсивной терапии тоже как бы не пришли к единому мнению, в анестезиологии тем более. То есть есть стандарт, то есть есть пассивно больной, стандартное отношение там 2 к 1. То есть вот и какие-то другие варианты этого соотношения, в общем-то, не показали какую-то пользу. Поэтому авторы этого документа вообще никаких рекомендаций по этому поводу не дали. То есть, ну, проще ориентироваться, конечно, еще на время вдоха, вы знаете. То есть нормальный физиологический вдох – это 1, во время анестезии 1,3 секунды, 1,5 секунды. Режим ИВЛ. Ну, слава богу, эта дискуссия закончилась, наверное, хотя продолжалась больше 3 десятилетий. Что же все-таки выбрать? По объему или по давлению. Массовая публикация была таких косвенных, показывает, что прямая вентиляция по давлению все-таки лучше. Но, на мой взгляд, это тоже так же. Я также считаю, просыпаться проще. Все-таки при критическом нарушении газообмена, на мой взгляд, этот режим имеет очевидное преимущество. Но, скажем, на общем наносении больных при плановом течении анестезии, разницы в режимах объемном и подавления нет. Более того, объемная вентиляция, в общем-то, где-то проще выставлять, поддерживать фракцию газов. Ну, поэтому, если нет каких-то осложнений, объемная вентиляция в анестезиологии имеет право на существование абсолютно. В отличие от интенсивной терапии. В интенсивной терапии объемная вентиляция, по сути, уходит. То есть нет рекомендаций в отношении выбора как бы, по этому позиции. Ну и вот, уважаемые коллеги, мы подошли к финалу. Я еще раз показал вот эти все рекомендации, которые, ну, как бы они являются сильными. То есть вот те параметры, что стартовый показатель ПДКВ 5, ЗИП нулевое ПДКВ не рекомендуется, малый объем, что все-таки применение ПДКВ и рекрутирование может улучшить функцию легких, то есть, несмотря на то, что нет абсолютно доказательной базы, какой ПДКВ, высокий или низкий, на мой взгляд, это естественно, что, но, тем не менее, пациенты разные, и нарушение газообмена никто не отменял, это, безусловно, эффективные методы поддержания эффективного газообмена. Ну и прочие рекомендации я озвучить не буду, потому что в процессе доклада мы, наверное, их уже обсудили. Ну, и конеченство, это вот, если вот так, совсем сухой остаток, да, как мы проводим протективную стратегию, то есть дыхательный объем 6,8 мл на килограмм, ПДКВ стартовая 5, если есть показания, дисконнекция, повторюсь, больные с ожирением, какие-то хирургические моменты, то, конечно, необходим индивидуальный подбор ПДКВ. Движущее давление все-таки, несмотря на то, что нет абсолютно доказанных данных, 15 сантиметров. ФиО2 стремится как ниже, ну, ниже 0,4 обычно не делают, потому что как бы, создать небольшой резерв, это показатель очень хороший. Нет стандартного рекрутирования, но этот метод эффективный, и современный аппарат нам позволяет это проводить в автоматическом режиме. Спасибо за внимание.